Приветствую вас! Да, вы совершенно правы. Эта спецоперация, которую провела СБУ с целью уничтожения стратегических бомбардировщиков фашистской России на территории фашистской России, специально приурочили к началу переговоров в Стамбуле. Помните этот идиот Трамп говорил, что в Украине нет козырей. Козыри всегда есть. Это война. Во время войны действительно используют различные методы. Вот это тоже один из методов. Когда Украина тихомулку сделала дроны, достала на территорию фашистской России, дальше, что называется, развезла и запустила. Вы скажете, нельзя повторить, о, и как можно. И в такой, конечно, последовательности, в другой, но все можно. Вообще, что вы правильно поняли, Украина сейчас очень успешно использует дроны для нанесения удару по фашистской России. Понимаете, что произошло? На сегодняшний момент ну, 41 самолет стратегической авиации фашистской России ну, и уничтожен или скажем, выведен из строя. При этом, как вы сами понимаете, это еще раз показало уязвимость фашистской России. Да, действительно, такие операции будут еще больше, больше, больше. Что будет дальше? А дальше будет то же самое, что произошло и с Российским Черноморским флотом. На сегодняшний момент Российский Черноморский флот спрятался в Новороссийске, в Крыму нет. И боится нос, показывает Черное море. Время от времени выходят подводные лодки. Но они, как вы сами понимаете, ну, мягко говоря, вышли и ушли. Боятся. Потому что даже научились подводные лодки зацеплять. Как результат... Вроде бы есть флот, но нельзя использовать. То же самое будет и с авиацией. На каком-то этапе фашистская Россия просто не сможет использовать свои. Не, время от времени не будут там немножко подлетать и улетать. Вы не забывайте, что скоро в Украине будут баллистические ракеты свои. И вот тогда территория России будет гореть в огне. Это тоже один из доводов для переговоров. Я понимаю, что фашистская Россия сейчас привезет кучу хотелок в Стамбул, но, как вы сами понимаете, после такого позора, после такого поражения армии фашистской России, эти хотелки так и останутся хотелки старого пердуна Володьки Путина. Придется. Витаю вас! Ну, если дивитесь мой канал, значит, что-то зацикавило, тому Я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і Клуб економічної мудрості. Дешевше не буває це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму. І отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже, якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритися. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне, клуб економічної мудрості це про економіку, але настільки простими словами, Что даже если вы не экономист, все Так что ставайте спонсором, не пожалкуйте.